сколько дров тут. И они просто стоят и сушатся. Бери и костер жги. Я летом это приготовил. Когда у меня была маленькая пила, сучкорез. Ну а тесак у меня есть. Вот и думаю, то ли жечь костер, то ли нет. Ох, где же моя лопата саперская? Ладно, сделаю маленький костер. Ботинки мои, прощай молодость, войлочные. Мой старый добрый тесак. Ох, сколько он со мной пережил. И как я его не мучил. Даже ломал. Но он все равно со мной. Хочу купить себе паранг. Есть побольше, есть поменьше. Но в лес что-то надо поудобнее и потоньше. Видите, ко мне собачка подбежала. Она точно ко мне бежит. Вот она. Ой. Ну иди ко мне, что? Ты откуда? Хозяин, вон идут рядом. Ой. Ну, как спичка, да, горит. Хорошо. В интернете столько всего показывают. Но я люблю больше всего спички. Галерка горит. И очень тепло горит. Вот. Ближе уже руку обжигает. Вот. Не так-то все это просто. Летом как-то раз-два и готово. А зимой надо маленечко помучиться. И не сразу все загорит.
В общем, свечка теперь будет полностью там в костре. Сейчас обложу все это маленькими веточками, пускай горит. Ах, зима. Все холодно. Ну ничего, сейчас еще дров нарублю. Вот пошел я в лес, а тесак свой не подточил. И он вон какими зазубринами. Как будто по камню стучал. Но я его не жалел. Я его мог и в костер положить, да и вообще. Новый был, может быть, и получше был. И кромка была получше. А сейчас все в зазубринах. Я не хотел сегодня жечь костер. Я только хотел попробовать спиртовку пожечь. Ну вот дрова увидел и сразу разгорелся.
все классно, все хорошо. Надо только не потерять навыки. А то бывает, и под дождь попадешь, и под бурю, и под снег. Чего так не бывает. Вот это уже выживание. А сейчас это просто, ну, как говорят, тренировка. Отложил коробок спичный в карман, а там снег. Видите, как бывает. Забыл сказать самое главное. Канал Лесная Алынь приветствует вас. С пожеланиями хорошего настроения, хорошего дня. И так всегда. Сейчас покажу, как костер изнутри горит. Как будто есть такое слово турбо. Видите, как горит. Как будто изнутри кто-то воздух подгоняет, разжигая его сильнее, сильнее. Был у меня такой разговор с одним человеком. Я как-то таким взглядом, что вот бы найти хорошую работу, больше зарабатывать. Ой, как бы хотел, чтобы что-то переменилось к лучшему. Какие-то поправки, что ли, ввели в закон. А он мне говорит, начни с себя. Вот если ты начнешь первый, может кто-то подхватит твои идеи. С этого и будут перемены. Пока сам не коснешься, пока сам не сделаешь, ничего не переменится. А кого-то винить нет смысла, не надо. Да, все сказал немудрые мысли. Так и разошлись мы своими мыслями и не видимся давно. А так хочется поговорить. Ой, как хорошо. Чага. Это чага. Я настаиваю. Она может у меня полдня настаиваться, всю ночь. А утром наливаешь, она такая темная-темная. Когда заканчивается, еще раз дополняю и использую до конца. Пока вот из нее все не выжму, я не выкидываю ее.
Когда я дома, у компьютера или на диване, или у телевизора, во мне нет такой тишины, такого спокойствия. Тишина может быть еще тогда, когда тренируюсь тайцюань, бугуа. Да, ну приходит тишина и полное удовольствие. Пришел в лес, взял нож в руки и тренируешься. А что еще надо? Костерчик горит, палатка стоит, а ты тренируешься. И спокойствие такое спокойствие, к чему всю жизнь идешь, чтобы убрать все причины, чтобы не было причин, правильно сказать. И так всю жизнь прожить. Как оно сказано, каждый творец своего счастья, кузнец своего счастья. Как ты скажешь о себе, так и будет. Как ты подумаешь, так и станет. Хочешь счастья, добивайся.